Good morning to everybody. Доброе утро, уважаемые коллеги. Yesterday, when we met here, I had a short survey of the history of the Turkic languages. Вчера, когда мы с вами здесь встречались, у меня был обзорный доклад об истории тюркских языков. And then we began to just to give us again a general overview of the grammar of Old Turkic. И далее мы приступили к обзору грамматики древнетюркского языка в таком общем виде. And in the other hall, I went on with nominal morphology of Turkic. И далее в другой аудитории я продолжил говорить об именном словообразовании древнетюркского языка. I will go on with the nominal morphology of Turkic later on, but this hall is not very suitable for that. So. Поэтому я продолжу говорить о словообразовании далее в другой аудитории, потому что здесь не совсем удобно это делать. So as I yesterday that my topic here was the history of Old Turkic and Middle Turkic. Another topic to deal with is the relationships between the Turkic languages. Вчера я говорил об истории древнетюркского, среднетюркского языка, а теперь сегодня что нам следует рассмотреть это историю взаимодействия тюркских языков. There is a core of Turkic languages which are relatively similar to each other, and then there are some marginal Turkic languages. Существуют так называемые центральные ядерные тюркские языки, которые очень схожи между собой, но также есть и периферийные. One marginal Turkic language is Halach. Одним из периферийных тюркских языков является халаджский язык. There are also another point, another some Turkic languages spoken in China, which cannot really be classified easily into the known groups of Turkic languages. И существует также ряд тюркских языков на территории Китая, которые невозможно классифицировать весьма легко по существующим критериям. There is one language called Salır. No. Есть язык, называемый Салырским. I'm saying Salır and not Salar, as you proposed, because I met Salır people. Я говорю Салырский, не Саларский, именно потому что я встречался с Салырами. And they just don't know that. I mean, of course, in Chinese it's called Sala. Конечно, по-китайски это будет Салар. But when you speak with them, then they call it Salır. Но когда мы говорим с ними, они называют свой язык Салыр. And the fact is that there are villages called Salır in Turkey. There are many Salır people also in the Middle East. И салырских людей также много на Среднем Востоке. Есть деревни, называемые Салыр в Турции. The Oguz had a tribe Salgur. У Огузов было племя, называемое Салгур. And since the Oguz languages dropped the G, it was natural to identify the Salır with the Salgur. И ввиду того, что в огузских языках произошло выпадение согласного Г, вполне естественно причислять Салгур, то есть отождествлять Салгур и Салыр. And it's true that Salır has some common features with the Oguz group of languages. Действительно, в салырском языке есть ряд схожих черт с огузскими. But some features really look like Siberian features. Но кое-что весьма походит на явление сибирских тюркских языков. To remind us that this classification of Turkic languages into groups is not as simple as that. И это все вновь напоминает нам о том, что классификация тюркских языков – занятие весьма сложное. Another language, which is just now being described, is Yellow Uyghur. И другой язык, который сейчас находится в процессе описания, это язык желтых уйгуров. Yellow Uyghur is a language where D between vowels became Z.
Это тот язык, в котором D в интервокальной позиции перешел в Z. As in Хакасскому in a group of Siberian languages. Подобно хакасскому языку и языкам сибирского региона. And again, Yellow Uyghur in many, many ways is very close to the Хакас group of dialects. И опять же, язык желтых уйгуров очень сближается с хакасскими диалектами. But some other features of Yellow Uyghur are very proto-Turkic and very general, and show that again this is another language which has some features which are there by themselves. При этом очень многие особенности языка желтых уйгуров восходят к протюркскому или каким-то общим закономерностям, поэтому этот язык также представляет особый интерес. There are more than six languages, Uyghur languages, more than six Turkic languages spoken in China. One language which apparently is already dead is Fuyu Kyrgyz. На территории Китая существовало шесть тюркских языков, и один из них, который, к сожалению, уже исчез, считается исчезнувшим, это язык фуюйских кыргызов. When you say язык фуюйских кыргызов, you might think that these people are Kyrgyz, but they're not. Когда мы говорим язык фуюйских кыргызов, мы можем подумать, что это кыргызы, то есть некое ответвление от кыргызского этноса, но это совсем не так. Again, their language has been described by a number of scholars, and it has great similarities, actually, again, to Хакас. Этот язык был описан рядом исследователей, и в нем прослеживается много сходных явлений с хакасским языком. And as perhaps many of you know, the name Хакас is actually a misreading of the Chinese transcription of the name of the Kyrgyz. И насколько вы можете знать, Хакас, само название Хакас, это просто искаженное прочтение транскрипции китайских летописей для слова Кыргыз. The original Kyrgyz, which were beaten in a war by Tonyukuk, were living in Хакасия. И древние кыргызы, которые были побеждены Тонюкуком, жили в Хакасии. And the Fuyu Kyrgyz came from that area. So they were part of the original Kyrgyz. Фуюйские кыргызы произошли из той местности, и, соответственно, это их прародина. Strangely enough, the language of the Kyrgyz nowadays is more similar to Altai Turkic than to the language in Хакасия. И интересно то, что язык современных кыргызов намного ближе к языку алтайцев, чем к хакасским тюркам. And this is one other big question which we still have to answer: how Kyrgyz became the language that it is. И одним из нерешенных вопросов, над которым необходимо еще работать, это то, каким образом кыргызский язык стал таким, какой он есть сейчас. I'm just going in a circle. I started from Iran, and then I went to China, East China, and then one other relatively marginal language, which is different in many ways from many Turkic languages, is Yakut. Я иду, так сказать, по кругу, то есть начиная от Ирана, через Китай, и вот один из интересных языков, который действительно нуждается в близком изучении, это якутский язык. Again, I'm not going to go into details. I'm going to the next language, which is again very different from other Turkic languages, which is Чуваш. И я не буду сейчас углубляться в детали касательно якутского или других языков. Хотел бы также отметить, что одним из очень необычных и заслуживающих внимания тюркских языков является чувашский, который, в принципе, не похож на другие тюркские языки. Чуваш goes together with an earlier stage of the same branch, which is the language of the Volga. Булгар. Чувашский язык восходит к весьма древнему состоянию волжских языков.
Волга-Булгар. Извините, волжско-булгарских языков. There were people called Bulgar who there were three branches of Bulgar. Существовало три ответвления булгаров. One group lived on the Volga. Одна из этих групп проживала на территории Волги. Another group lived in the Caucasus, and the name Balkar, Karachay Balkar, the name of Balkar comes from the name of the Bulgar. Вторая группа это на Кавказе, и слово Балкар, то есть само название Карачаево-балкарцев, это как раз-таки восходит к булгарской группе. And another group of people called Bulgar came to the area between the, modern-day Bulgaria, the name of Bulgaria comes from Bulgar, and all the way up to Hungary. Современное название государства Болгарии также восходит к слову «булгар», и другая, вот третья группа волжских булгар расселилась как раз-таки на территории, начиная от Бал... They were not, they were Danube Bulgars, not Volga Bulgars. Danube Bulgars. Yeah. Dunai? Дунайские булгары, прошу прощения, как раз-таки дошли до той территории, которая простиралась до Венгрии. And they actually left some texts, which are written in Greek writing. И как раз-таки эта группа оставила тексты, написанные греческим алфавитом. There is one famous inscription found in Nagy Szent Miklós. Одна известная надпись была найдена. Nagy Szent Miklós. Place. В месте, называемом Nagy Szent Miklós. Szent Miklós, Holy Nicholas. Святого Николая. No, you just say Nagy Szent Miklós. Okay? В этом месте. Anyway, there is one in a place called Nagy Szent Miklós, which I think nowadays Professor Honti knows better. I think now it's in Romania. Я думаю, профессор Хонти лучше скажет, но мне кажется, это место Nagy Szent Miklós находится в Румынии. The part of Hungary which was conquered by the Romanians. То есть это была часть Венгрии, которая была завоевана румынами. There was a treasure. A treasure was found with objects and a number of inscriptions on them. И было некое сокровище, найденное с надписями. So as I said, on one of them there is a text in Greek letters. I wrote a paper on that. Other people wrote other papers on that inscription. И, как я уже сказала, одна из надписей написана была греческим письмом. У меня есть статья по теме этой надписи, но не только у меня, а также у других коллег. So, according to my understanding of that inscription, it is not very different from Volga Bulgarian. Согласно тому, что я понимаю касательно этой надписи, язык этой надписи не так уж и отличается от волжско-булгарского языка. A number of Turkic people came to Eastern Europe. Некоторое количество тюркских племен пришло в Восточную Европу. There are the Pechenek, for example. Например, печенеги. There is the big question of the language of the Avar. Большой вопрос вызывает язык аварцев. And there was the Khazar Empire. И также мы знаем о Хазарской империи. Again, there are quite a big number, perhaps more than 50. Можно вопрос? More than 50 Khazar inscriptions in some runiform type of script. Существует около 50 надписей на хазарском языке на руноподобном письме. Again, there are a number of attempts to interpret that. Существует ряд попыток их интерпретировать. But I don't think there is any decipherment. Но я не думаю, что есть точная расшифровка. I think a decipherment is possible because some of the strange letters found in the Khazar area are also found in the Altai inscriptions, for example. Однако я думаю, точная расшифровка возможна, потому что есть весьма ряд закономерностей, ряд схожестей в хазарском письме с тем, что мы находим на Алтае. Yesterday I mentioned the runiform inscriptions.
Вчера я говорила о руноподобных надписях. A number of them have signs which are not known from the Orkhon inscriptions. И ряд из этих надписей содержит знаки, которые неизвестны из орхонских надписей. And more systematic research on the whole corpus of runiform inscriptions in Siberia can help decipher the Volga-Bulgarian, the Khazar inscriptions. Соответственно, детальное изучение надписей в Сибири поможет расшифровать или сделать какие-то коррективы в интерпретацию хазарских надписей. We speak about the Khazars, but there are a number. I mean, the Eastern Europe is full of texts in runiform inscriptions. Мы говорим только о Хазарах, однако в Восточной Европе просто множество текстов, которые написаны руноподобным письмом. I can tell you something quite shocking. Я могу вас шокировать. That in fact a real runiform inscription was also discovered in Syria. Что действительно истинное руноподобное письмо было найдено на территории Сирии. It is written, anybody who wants can get the paper on this, it's written by French archaeologists. Можно получить статью, которая была написана французским археологом. The inscription is on stone, so it's it's a real pillar. Эти надписи нанесены на настоящий камень, как на колонну. And the letters are the normal letters which we know. И те самые буквы или знаки, которые на них нанесены, являются теми самыми знаками, которыми мы владеем. But we cannot understand the text. Однако мы не можем понять текст. So again, this is one big job which should be done systematically. These inscriptions. И это задача, которая должна быть выполнена систематически касательно надписей. Some of the inscriptions in Eastern Europe may not be Turkic at all. И возможно, что некоторые из найденных надписей в Восточной Европе совершенно не относятся к тюркским языкам. When the Finns in Siberia made a big catalog, I would say, of the inscriptions, runiform inscriptions found in Siberia. Когда финские исследователи в Сибири сделали каталог руноподобных надписей, которые они нашли, they were so interested in those inscriptions because they thought that the language may be Uralic. Они были настолько заинтересованы в этих надписях именно потому, что предполагали, что язык, на котором нанесены эти тексты, был неким протоуральским. The language turned out to be Turkic. А оказалось, что это тюркский язык. System of the runiform inscriptions is very suitable to Turkic. Система руноподобного письма очень подходит для тюркских языков. But it would also be very suitable to the Uralic languages. Но она может также подходить для уральских языков. So some of the texts which we do not understand may therefore also be in a Uralic language. Итак, те тексты, которые мы не понимаем, возможно, часть из них либо все могут относиться к уральским языкам. Again, to go back to the texts which we do understand in Khazar. Итак, вернемся к тем словам, которые мы понимаем на хазарском. The big question is whether the language of the Khazars, the standard language of the Khazars, belongs to the Bulgarian Chuvash group or to the normal sort of Turkic language group. И вопросом, открытым вопросом остается, относится ли язык Хазар, хазарский язык, к той ветви волжско-булгарских языков, к которой относится чувашский, или это ответвление некого стандартного или ядерного тюркского языка. We do not have any texts written by the Khazars, but quite a number of Khazar words are documented in sources of other people. До нас не дошли тексты, написанные на хазарском языке, однако существует ряд слов,
из хазарского, которые были документированы в текстах на других языках. So, according to these words, Хазар is not a Чуваш type of language. И по согласно интерпретации этих слов, хазарский язык не является схожим с чувашским. But of course, the Khazars actually conquered Bulgar area, and it may be that the Khazar realm had both type of languages. И Хазары завоевали. They conquered Bulgars, not the Bulgars, and the Bulgars were living in Crimea, and they conquered them in Crimea, actually. The Khazars conquered. Yeah. Хазары завоевали булгарские территории на распространении полуострова Крым, и, конечно же, во время их правления, возможно, существовало два языка и двух разных групп. So a number of other languages, quite a number of different languages, could be spoken in the Khazar realm. Поэтому мы вполне можем предположить, что во время хазарского правления говорили на нескольких языках. And all we can do is to hope that we are able to decipher the inscriptions which they themselves wrote. И поэтому мы очень надеемся, что сможем расшифровать те надписи, которые они сами написали. Чуваш is a very strange Turkic language. It's very different from other Turkic languages. Чувашский язык, можно сказать, такой странный тюркский язык, потому что он отличается кардинально от других тюркских языков. Volga Bulgarian is much more similar. I mean, the older stage, which is Volga Bulgarian, is much more similar to the other Turkic languages. Более древнее состояние волжско-булгарских языков намного. To the other Turkic languages. Chuvash is Volga Bulgarian state. Volga Bulgarian is more similar to the other Turkic languages than Chuvash. Более древнее состояние волжско-булгарских тюркских языков намного ближе к другим тюркским языкам, чем, например, чувашский язык. But still, there are some features which are very different. Но, конечно же, существует ряд отличительных черт. One of them is that the order of suffixes, nominal suffixes in Turkic languages in general, is plural suffix. And then possessive suffix, and then the case suffix. Мы знаем, что обычным порядком аффиксов в имени в тюркских языках является аффикс множественного числа, далее аффикс принадлежности, и только потом падеж. And in Chuvash, as in Volga-Bulgarian, this order is different. Но в чувашском, так же как и в волжско-булгарском языке, этот порядок другой. The first person pronouns are not ben and sen, but bi and she. Личные местоимения первого и второго лица не ben и sen, а bi и she. And the other very, very famous feature of Volga Bulgarian as Chuvash is that what appears as Z in the Turkic languages in general appears as R in Chuvash and Volga Bulgarian. И другой известной чертой, отличающей чувашский язык, является то, что в волжско-булгарском, так же как и в чувашском, соответствием в других языках с фонеме Z является фонема R. Volga Bulgarian and Chuvash have the Sh sound as an allophone of S. В волжско-булгарском и в чувашском существует фонем аллофон Ш как вариант, позиционный вариант фонемы С. Yeah, variant of S. But the general Turkic Ш became L. Однако общетюркский Ш, то есть общетюркская фонема Ш, перешла в Л. I said became L, and this is a very... People wouldn't agree for that because many people, some people think that the L was original and the Sh secondary. Я сказал, что фонема Ш перешла в Л, однако многие так с этим не согласятся, потому что они считают, что Л на самом деле была исконной и далее прошел переход фонема Л в Ш. Parallelly to that, some people think that the Z is secondary.
and that there were two types of R in Proto-Turkic. И некоторые люди также, то есть некоторые исследователи также считают, что Z, фонема Z является вторичной. А в древности существовало два варианта R. There are languages which have two different R's, like Spanish. Например, вот сегодня также существуют языки, в которых R различается, то есть существует несколько вариантов фонемы R. Такой язык сегодня это испанский. Notice variants. Spanish has two different R phonemes. Which one? Spanish. Okay. Итак, два варианта фонемы R в испанском. I'm not Spanish, but perro means but and perro with the other type of R means dog. Я не говорю на испанском, то есть я не испанец, но такие слова как perro, perro, которые означают но, противопоставление, но, однако, это, а второе R в слове ber, the dog. Perro means dog. Another language which has. Слово, которое означает собака. Another language which has two different R's is Guarani, which is spoken in Paraguay and in Brazil. Есть также другой язык, в котором различаются две фонемы R на территории Парагвая и Бразилии. Это the language's name is Guarani. Guarani. Язык Guarani. So it's possible. This big discussion is one of whether Turkic and Mongolic are related genetically or not. Ну, это очень большая дискуссия насчет этой фонемы, так же самое, как и дискуссия о том, насколько, точнее, являются ли тюркские и монгольские языки родственными. Because what appears as Z in Turkic languages in general appears as R in Mongolic. Потому что то, что в целом, в среднем, в тюркских языках Z, в монгольских языках есть соответствие этому R. So in this way, the words which appear in Turkic and Mongolic appear to be looking similar in Chuvash. Поэтому те слова, которые встречаются в тюркских и в монгольских языках, также имеют схожесть в чувашском языке. And the same with the L and Ш, the words which have Ш. In Turkic have L or LJ in both Volga-Bulgarian, Chuvash and Mongolic. И также самое по аналогии с соответствием ШЛ между тюркскими и чувашским языком есть также соответствие ШЛ ЛЖ в чувашском и других тюркских и монгольских языках. For example, the word for head, which is баш. Например, слово, означающее голова, баш. Is bulge. Это bulge. In Volga-Bulgarian. В волжско-булгарском. There is one bird which has no hair on its head, and it's called tarbaljin. In Mongolic. Есть птица, у которой нет оперения на голове, и она называется тарбалджи по-монгольски. And that comes from tar, from taz bash. И это соответствует этому taz bash. Taz is somebody who has no hair here, like me, for example. Taz это тот, у кого на макушке нет волос, как, например, And, меня. And so this word in Mongolic really has these both features: the sh. Appearing as ulj and the r and the z appearing as r. И в этом монгольском слове есть два варианта вот этих соответствий, когда тюркское z здесь r, а тюркское sh здесь ulj. And people who support the Altaic theory think that Chuvash is somewhere in the middle. Between the other Turkic languages and Mongolian, and И Mongolic. Те, кто поддерживают алтайскую теорию языков, уверены, что чувашский язык находится где-то посреди пути между тюркскими и монгольскими языками. There are some people who are convinced that the
Turkic languages are not related genetically. Есть те люди, которые уверены, что тюркские языки генетически не родственны. Other people are convinced that they are related. Другие уверены, что эти языки родственны генетически. I have not yet made up my mind on this question. А я еще не решил, какую точку зрения я поддерживаю. But I can say that I recently wrote 3 articles on this topic. Но могу сказать, что недавно я выпустил 3 статьи на эту тему. There is one article in a book in the honor of Jens Peter Laut, where I argue that the languages are not related. Есть одна книга, которая выпущена была в честь профессора Йенса Петера Лаута, и я. You agree? You don't agree? There I write that they're not related. А где я пишу, что эти языки не родственны? There's another very, very important scholar in Turkey who would have been 100 years old if he had still lived, and that's Talat Tekin. В Турции был один очень важный, уважаемый исследователь, которому исполнилось бы уже 100 лет. Это Талат Текин. And I was asked by 2 different groups to contribute to books which honor Talat Tekin. И меня попросили представить свой материал для публикаций, посвященных Талату Текину. I wrote 2 articles on this topic. Соответственно, я написал 2 статьи на указанную тему. One article for each volume. А по одной статье для каждого тома. One volume already appeared. Один том уже вышел. And there I argue that the suffix tur in Mongolic has a very, very convincing genetic relationship with a suffix tur in Turkic. И в этой статье я привожу доводы в пользу того, что монгольский суффикс «тур» действительно является родственным тюркскому суффиксу «тыр». There is a very archaic suffix «тыр», and a very archaic case suffix «тыр», which is only which only remains in the word «кюнтуз», but also in a number of archaic words. Суффикс «тыр» — это очень архаичный. It's a sort of case suffix. Некий падежный суффикс архаического толка в тюркских языках, который сохраняется буквально в единицах слов, вот, например, kuntus. So this is a really convincing argument for genetic relationship. И это на самом деле очень убедительный аргумент в пользу того, в пользу генетического родства. But in the other volume, to honor Talat Tekin, which has not appeared yet. Но в другом в сборнике, посвященном Талату Текину, который еще пока не вышел, I have analyzed the 100 most common words. Я проанализировал 100 наиболее частотных или наиболее употребимых слов в тюркских языках. Turkic and Mongolic. И в монгольских языках. And the Turkic and Mongolic only share 8%. И схожесть или родство, точнее, between 8 and 4% of the common words shared. Они разделяют, то есть имеют схожую форму только 8% этих слов. It depends. It's between 4 and 8% of the commonest words are in common. Between Turkic and Mongolic. И даже скорее не 8, а от 4 до 8% можно сказать, что являются когнатами в тюркских и монгольских языках. So this would be a strong argument against genetic relationship. Таким образом, вот этот аргумент был бы очень, точнее, можно рассматривать как весьма убедительным в противовес генетическому родству. So you can see that there are arguments for and against. I do not know other Altaic languages. Поэтому вы можете видеть, что есть убедительные аргументы за и также против этого генетического родства. Я не владею другими языками, причисляемыми к алтайским. The other Altaic languages are the other languages considered to be Altaic are the Tungus languages, Korean and Japanese. Те языки, которые также предполагаются, что они алтайские, это тунгусский, японский и корейский.
I do not know these languages. Я не владею этими языками. But concerning Turkic and Mongolic, the relationship is problematic. Но насчет родства тюркских и монгольских языков, их родство на самом деле проблематично. There are very good arguments for showing that much of the elements common between Turkic and Mongolic were borrowed from a Turkic language like Proto-Chuvash-Bulgarian. Есть очень убедительные доказательства предположений того, что большинство суффиксов, которые являются одинаковыми в этих языках, были на самом деле заимствованы из некого праволжско-булгарского языка. Just to give, I mean, there, I could give many examples, but one of them is the dative suffix -ga. Я мог бы привести целый ряд примеров, но остановлюсь на одном, например, вот суффикс дательного падежа -ga. Which became -a in the Bulgar-Chuvash group, like in Oguz. Который стал -a в волжско-булгарской группе, например, в огузских языках. And the suffix is -a in Mongolic. И суффикс этот также -a в монгольских языках. If it had been Proto-Turkic, if Mongolic had had this suffix in common with Proto-Turkic, it would have been -ka or -ga. И если бы у монгольского языка или монгольских языков этот суффикс был единым с протюркским, то этот суффикс был бы -ka, соглушенный, согласный в начале. In many cases, Chuvash and Bulgar lost the consonant K at the end of words. Во многих случаях чувашские и булгарские языки потеряли в конечной позиции звук К. And in the same words, the Mongolic cognates are also without K. И во многих случаях монгольские когнаты этих слов также не имеют «к». But this «к» is found in all other Turkic languages, so it must be general Turkic. Но это «к» на конце обнаруживает себя во всех других тюркских языках, поэтому это должно быть общетюркским явлением. If you look at the oldest relationships between Turkic and Mongolic, итак, если посмотреть на наиболее древние этапы взаимодействия между тюркскими и монгольскими языками, I think there is a good argument to show that these elements, morphological and lexical elements, were borrowed from proto-Bulgar. Думаю, что есть очень веские доказательства того, что морфологические элементы, morphological and lexical, а также лексические единицы были заимствованы, именно заимствованы из праволжско-булгарского языка. Other Mongolic elements were borrowed from old Uyghur. Также другие монгольские элементы были заимствованы из древнеуйгурского языка. Because they share lexical features only with old Uyghur. Потому что в монгольских языках эти самые элементы имеются только в связи с древнеуйгурским. То есть эти элементы есть только в монгольских и в древнеуйгурском языках. When Genghis Khan formed his empire, the culture language and therefore many people who wrote language were old Uyghur people. В то время, когда Чингис Хан создавал свою империю, много людей, которые ее составляли, and wrote, you said and wrote, yeah, in the language. I mean, the bureaucracy which the Mongols took was Uyghur bureaucracy. Которые занимали некие посты в чиновничьих рядах, это были как раз-таки древние уйгуры, которые писали на своем языке. So, this case has not been fully made, but there are arguments which have not been published yet to show that the elements shared by Turkic and Mongolic must be borrowings from Proto-Chuvash-Bulgar. И вот эти взаимодействия, уже об этом говорилось, однако, ну, где-то там или здесь, однако еще, в принципе, не вышли те статьи, в которых говорится о заимствовании рассматриваемых элементов как раз-таки про волжско-булгарского языка.
other elements, another important contact relationship exists between Turkic languages and the Uralic languages. И другая форма взаимодействия между тюркских и уральских языков, между тюркскими и уральскими языками. And Turkic words, Turkic lexemes were borrowed into different Uralic languages. Это то, что многие тюркские лексемы были заимствованы во многие уральские языки. Some of them were borrowed into, I mean, again, this is not my topic. Professor Honti knows that better than me. Конечно, это не моя тематика исследования. Профессор Хонти знает это все намного лучше. But elements were borrowed also into Samoyed. Но некоторые элементы из тюркских языков были заимствованы в самодийские языки. And the most famous contact is, of course, with Hungarian. И наиболее известный контакт это, конечно же, с венгерским языком. There are more recent. I mean, there are, of course, also contacts between Mari and Chuvash. Конечно, существовали также контакты между языком, между марийцами и чувашами. As Chuvash was influenced by the Uralic languages spoken around it. Ввиду того, что чувашский язык подвергался влиянию финно-угорских языков, которые окружали его. So the contacts between Turkic and Hungarian are important. Turkic and all these languages are important also for the history of Turkic. И те контакты, которые мы сейчас рассматриваем, это между уральскими и тюркскими языками, важны также при изучении, когда мы смотрим на тюркские языки для развития тюркских языков. There is a famous book, big book, by Professor Ronatash. Есть большая известная публикация профессора Ронаташа, which lists Ronatash and Berta. Ронаташа и Берты. And there, Ronatash and Berta speak about Western Old Turkic. И в этой книге говорится о западном древнетюркском. They posit a language called Western Old Turkic. То есть они рассматривают язык, который называют западным древнетюркским. But on the other hand, when I was talking about Old Turkic yesterday here, I did not say East Old Turkic, I just said Old Turkic. Да, вчера, когда я говорил на своей лекции о древнетюркском языке, я не разделял на восточную и западную ветви. I think Western Old Turkic is a hypothesis. Я считаю, что западный древнетюркский язык — это гипотеза. We do not have any such texts. У нас нет в наличии текстов подобных. We know that a number of Turkic people moved west of the Ural Mountains. Мы знаем, конечно же, что ряд тюркских народов переселились к западу от Уральских гор. What we can document is this Chuvash-Bulgar type of language. И мы, в принципе, можем иметь документацию только чувашского, волжско-булгарского языка. And we understand its development very well. Мы сейчас хорошо понимаем его развитие. But there is no common Western Old Turkic. Но не существовало общего западного древнетюркского языка. So, when the Finno-Ugrists decide what words in Hungarian and these other Uralic languages come from Turkic, then we will be able to use those opinions for the history of Turkic. И в то время, когда финно-угорские исследователи решат, что какие-либо из лексем являются тюркскими в уральских языках, тогда это даст нам очень большое подспорье в исследовании тюркских языков. Because we as Turkologists do not really have the instruments for judging that. Потому что у нас, как у тюркологов, нет достаточного количества инструментария в пользу решения проблем этих лексем. It is clear that Chuvash
the Chuvash-Bolgar group separated at an early stage from the other Turkic languages. We know that they moved at an early stage to the west. Очевидно, что группа чувашских тюрков в древности, конечно, одна из ветвей волжско-булгарских тюрков, очень рано, очень в древнем периоде отделилась от общего количества или группы тюркских племен и мигрировала далеко. But it is clear that this is a pure Turkic language. Но мы точно знаем, что чувашский язык — это тюркский язык. And not something between Turkic and something else. Это истинно тюркский язык, а не какая-то переходная стадия между тюркским и каким-либо другим языком. Concerning, I should also say a word concerning the relationship between Chuvash and Volga-Bulgarian. Хотел бы также говорить о взаимодействии между чувашским и, точнее, да, взаимодействии между чувашским и волжско-булгарским тюркским языком. Volga-Bulgarian is documented in present-day Татарстан. Волжско-булгарский язык имеет документацию на территории современного Татарстана. The Volga-Bulgarians were Muslims. Волжские булгары были мусульманами. And there is no proof that the Chuvash ever were Muslims in their history. Однако нет никаких доказательств того, что чуваши когда-либо были мусульманами в своей истории. So the Chuvash cannot be the descendants of the Volga Bulgarians. Соответственно, чуваши не могут являться потомками волжских булгар. No, we know the facts actually. When the Mongolian armies came to Eastern Europe. Мы знаем такие факты, как, например, когда монгольские армии пришли в Восточную Европу. Some of the Bulgarians joined the Russians. Некоторые булгары присоединились к русским. And others stayed in the realm of the Mongols. А некоторые оставались под властью монголов. And the Volga-Bulgarian texts were written under Mongol rule. И волжско-булгарские тексты были написаны под правлением монголов. In the state of the Golden Horde. Во времена Золотой Орды. The state of the Golden Horde became Muslim very fast. Государство Золотой Орды стало мусульманским очень быстро. And the Volga Bulgarians were part of that. И волжские булгары составляли часть этого государства. Yeah, I don't have so much time left. У меня не так много времени. But perhaps you have some questions and remarks on this question, because you have been saying also, making also remarks. The ladies Tatar, the Tatars, some Tatars have been trying to read the Volga Bulgarian sources more similar to Tatar. And that's not okay. Вопросы. Вот, например, я смотрю здесь коллеги татары, и я хотел бы сказать, что есть такая тенденция пытаться прочесть волжско-булгарские тексты как некие тексты родственные татарскому языку, но это неправильно. Because even if ethnically the Chuvash and the Volga Bulgarians are not identical, by language they are very, very, very close. Если генетически или этнически волжские булгары и чуваши разные, то по языку они очень близки. Yeah, I will stop here because you want to say something. Сейчас about я this, right? Остановлюсь и буду слушать ваши вопросы. Вот здесь первый вопрос. На английском, да? In English. So, по-русски? А, у меня вопрос по поводу языка произведения Кулгали Кисай Юсуф. Как вы к нему относитесь? How do you like react to the language of this work? Можно произведение Кисай Юсуф by Кулгали. Actually, you know, the Volga-Bulgarian inscriptions are grave inscriptions. Те волжско-булгарские надписи, которые мы имеем, это надписи на могилах, grave. Yeah. Grave, надгробиях. And they are in two different groups. Они в двух разных группах. One group is practically identical
with the language of Chuvash. Составляют две группы, то есть одна из них практически идентична чувашскому языку. Yesterday I talked about Chagatai. Вчера я упоминал, то есть я говорил о чагатайском языке. As a Middle Turkic language. Как о среднетюркском языке. And another group of inscriptions are written in this type of Chagatai. А вот вторая группа надписей написана на варианте чагатайского языка. But the I also said that the Chagatai variants are influenced by the local language. Но я также говорил, что чагатайские, точнее варианты чагатайского языка подвергались влиянию местных языков, смотря где он находился. So the inscriptions of the found in the Tatar and a little bit in the Bashkir republics, and again a few of them also in the Chuvash republic, but most of them in the Tatar republic, are either very clearly Chuvash or in a Chagatai influenced by Kipchak. И, соответственно, те надписи, которые в основном найдены, то есть основная масса надписей находится на территории Татарстана и Башкортостана. Есть, конечно же, некоторые варианты в Чувашии. Однако все те надписи, которые у нас есть, являются или чувашскими на самом деле, или являются вариантом чагатайского языка с местным влиянием. Yeah, so I'll stop now and if there are other opinions, Кыпчакского. Then please. What were you going to say? I interrupted you actually. Я вообще-то вас прервал. Возможно, все-таки вопрос более конкретно. Повторите. So, actually, на русском, точно. Просто я как раз-таки занимаюсь изучением языка вот произведения Кысаюсов Кулгали, которое было написано на территории Волжской Булгарии. Первая редакция 1212 год, последняя редакция 1233 год, то есть еще до завоевания монголами. Stop. I'm doing research on this work. That was written between 1235 before the Mongol conquest. И вот именно на основе языка этого произведения можно видеть, кстати, очень сильное агусское влияние. И based on this language of this work, it's possible to see a clear agus influence. Но база все-таки кипчакская. И очень много вот этих вот вариантов с ротацизмом. Вот это... Тем не менее, многие ученые делают выводы о том, что все-таки вот этот язык, ну как, можно, наверное, сказать, литературный вариант булгарского того времени, он лег в основу современного татарского. И... Ну, основываясь на языковых материалах, мы можем это видеть. И по поводу того, что чуваши, вот основываясь на том, что они не принимали ислам, а булгары были мусульманами, и мусульманами являются татары, что как будто бы чуваши не являются продолжателями булгар. Muslim and the Volga Bulgar and Bulgarians and the Tatar being Muslim, that they're not descendants, as you said. She wants to say something else. Есть версия как раз о том, что именно, так сказать, элита булгарская, она приняла ислам, и именно элита, ну как бы получилось так, что именно та часть, которая приняла ислам, они впоследствии легли в основу татарского этноса. Именно язычество было сохранено, так сказать, в других слоях населения, в других социальных слоях, и они как раз-таки продолжили свое существование в лице современного чувашского народа. Yeah.
Об этом свидетельствуют также не только языковые данные, но и то, что, например, ювелирное дело, работа вот с кожевенной промышленностью, ну не промышленностью, а ремесло тогда это было. И, соответственно, сами, ну, как литературный памятник, культурное наследие, которое именно заимствовано, ну, то не заимствовано, а продолжено именно татарами. Oh, I think our time is over, but you can see that there is lots of. Is it not yet 10 o'clock? Like 10 minutes. Oh, another 10 minutes. Yeah. So one thing I just want to say that we found that the Altaic relationship is a big topic which has to be worked on and discussed. Итак, хотелось бы сказать, что мы в принципе поняли, что алтайская теория — это один большой вопрос, одна большая тема, которую необходимо исследовать и обсуждать. And again, the relationship between Kipchak and the Kipchak type of languages and Volga Bulgarian and Chuvash is again a topic where the research has not finished yet. А взаимодействие между языками волжских, булгар, чувашским языком и так далее — это то, что еще не до конца исследовано, что продолжается еще. Clearly, very, very clearly, modern Chuvash is influenced by Tatar. Конечно же, современный чувашский язык очень сильно подвержен влиянию татарского языка. In what we have of Volga Bulgarian, we cannot see such an influence. А что касается волжско-булгарского, мы не видим этого влияния. But again, we cannot know because these are just grave inscriptions, which are very short. Но мы не можем знать наверняка, потому что все, что у нас есть, это как вы сказали, надгробные, спасибо, надписи, которые являются весьма краткими текстами. So, in this case, we are also limited by what we have as documentation. Поэтому у нас очень ограниченная документация, ограниченные материалы для исследования. To come back to this general topic. Возвращаясь к общему нашему предмету дискуссии. There has been a division among Turkic languages between different groups. The Oguz group. Между тюркскими языками в Огузской, например, группе существовало также внутреннее разделение. And a Kipchak group. В Кипчакской группе. Which are genetic groups. Это генетические группы. But in Siberia, there appear to be at least four different genetic groups. А в Сибири, на территории Сибири, было, как мы делаем вывод, как минимум четыре генетических группы тюркских языков. There is Sayan Turkic, meaning Tuvan and all the line, Tuva, Tofa, Duha. Саянский тюркский, куда входит тувинский, тофаларский язык Духа. Духа, Кокмунчак. In China, язык Кокмунчак, Китай, and again the Якут Долган group. Также якутско-долганская группа. There is the Altai, the South Altai Republic, Altai and Teleuta Telengit, which are one group. То есть также самая южно-алтайская группа алтайского, телеутского, телингитского языка. And the other South Siberian languages. И другие языки Южной Сибири. It appears that there clearly was a convergence of South Siberian languages. Была безусловно конвергенция языков Южной Сибири. So one cannot really speak about the Siberian languages as one group, as one can speak about the Oguz languages. Ни в коей мере нельзя говорить о языках Сибири, о тюркских языках Сибири в той же мере, как об огузских языках, ввиду их, то есть генетического неродства. The same holds for the southeast. И то же самое касается юго-востока. I mentioned some languages spoken in China, which are not at all similar to modern Uyghur. Я говорил о некоторых языках на территории Китая, которые сейчас совершенно не схожи с языком современным уйгурским языком. There are lots of similarities,
similarities between between modern Uyghur and Uzbek. Сейчас есть большое количество схожих явлений между языком современным уйгурским языком и узбекским языком. They are the continuation of of an earlier stage, but still in modern Uyghur one can also find elements which are old elements which are not found in Uzbek. Эти два языка являются продолжателями более древнего языка, однако в современном уйгурском языке есть отличительные черты, которых нет в узбекском. In a sense, they are continuations of Чагатай, but not completely. В какой-то степени можно рассматривать эти элементы как продолжение Чагатайского, однако не на 100%. So, in general, I want to finish this lecture by stating that the Turkic languages cannot really be classified into clear genetic groups. Я бы хотел в завершении своей лекции сказать, что тюркские языки невозможно классифицировать четко по генетическим группам. Each language has also retained by itself some archaic material. Каждый из тюркских языков несет в себе архаичный материал. So each language should be studied separately. Поэтому, конечно же, каждый язык необходимо изучать отдельно. And each language should, of course, deserve fieldwork. I think I will stop now. И поэтому каждый язык должен быть описан через полевую работу. Поэтому сейчас мы прервемся. And thank you for your interest. Спасибо вам большое за внимание. More questions, perhaps. There is a question, right? Yeah. Вы в своем выступлении отметили, что имеет большой интерес аварцы. Имеют ли они связь с теми аварцами, которые сейчас проживают в современном Дагестане? No, there's no connection. First of all, there are a few textual material of the Avar living in Hungary. And they have been interpreted as Turkic, but that's not certain. Здесь нет, безусловно, такой четкой параллели. То есть есть некоторые тексты, которые интерпретируются как аварские на территории Венгрии. It's just a similar name, no other similarity at all. Нет точного доказательства того, что это тюркский язык в целом, и здесь просто идет схожесть названий. You know that there is a country called Albania. То есть вы знаете, есть страна Албания. And there was one language called Albanian. И был албанский язык. In the Caucasus. На Кавказе. But they have no similarity at all. Между ними нет сходства совершенно. This is obvious. И это очевидно. But again, also this, from here we should also learn something about the Turkic languages. From where? From this name similarity, we should also learn something about the Turkic languages. Конечно же, из схожести названий мы должны что-то для себя взять при изучении тюркских языков. We have all sorts of material of the Chinese about Turkic languages. У нас есть много материала из Китая о тюркских языках. And when early sources speak about nation names, и когда в древних источниках говорится о названии наций, this could be very different groups. Это могут быть совершенно разные группы. There are names of сёк, of tribes. То есть есть названия сёков, племен, колен. The same сёк word can appear among different Turkic nations. И одни и те же названия родов сёков могут возникать у совершенно разных групп тюрков. One thing we can learn from this whole thing is that linguistic closeness is not the same as genetic closeness and is not the same as archaeological closeness. Мы должны знать, что языковая близость — это не то же самое, как генетическая близость или археологическая близость. So, and what I was talking about is linguistic similarity and not any of the other ones. То, о чем я говорил, это лингвистические, языковые соответствия или близость, а не что-то другое. Okay. Микрофон по-русски.
Учитывая чувашско-тюркское соответствие «л» и «ш», можем ли мы сопоставить этноним «башкир», хотя оригинально он звучит как «башкорт», и этноним «булгар»? I know this theory. The name of the Bashkir is not Turkic in any case. I mean, it doesn't come from Bashkurt. Безусловно, слово Башкир это не тюркское слово, оно не происходит из Башкурт. The name has been connected to the name of Magyar. Это было связано с. The Hungarians are called Magyar, and it's been connected to that name. Со словом Мадьяр, Маджар, то есть венгр, и соответствие прослеживается именно там. So etymology of proper names is really not my topic. Этимология личных имен это не моя тема, извините. То есть весьма увлекательно проводить такие параллели. Yeah, thank you for your interest. Спасибо большое за проявленный интерес.